Тлемишев. Это известие вновь, как и прежде, привлекло на концерт выдающегося певца 6 марта в Большом зале консерватории многочисленных почитателей таланта артиста. Искусство Сергея Яковлевича Лемешева – это, можно без преувеличения сказать, целая эпоха в истории нашей вокальной культуры. Эпоха, богатая замечательными артистическими свершениями, влияние которой неоспоримо сказывается на нашу артистическую молодежь. И еще будет сказываться, я уверен, не один десяток лет. Записи, запечатлевшее искусство Сергея Яковлевича в годы расцвета его дарования, знает каждый любитель музыки. И все же новая встреча с этим артистом на концертной эстраде доставляет немало волнующих минут. Свой сольный концерт певец целиком посвятил вокальным произведениям русских и советских композиторов. В первом отделении он пел романсы Доргомышского, Балакирева, Шапорина, Свиридова. Второе отделение было отдано вокальной лирике Петра Ильича Чайковского. Чарующий тембр голоса певца, его мастерство художника-интерпретатора, его поразительная фразировка, чуткость к эмоциональному колориту, вокальной краске – все это уже давно известно и снова, как всегда, вызывало восхищение слушателей. Мы покажем вам два романса в исполнении Сергея Яковлевича Лемешева и пианиста Давида Лернера. Роман Шапорина на стихи Пушкина «Заклинание». О, если правда, что в ночи, когда покоятся живые и с неба лунные лучи скользят на камни гробовые. О, если правда, что тогда пустеют тихие могилы, я тень зову, я жду Лилы. Ко мне, мой друг, сюда, сюда. Возлюбленная тень, как ты была перед разлукой, бледна, сладна, как зимний день, искажена последней мукой. Приди, как дальняя звезда, как легкий звук или дуновенье, или как ужасное видение. Мне все равно, сюда, сюда. Зову тебя не для того, чтоб укорять людей, чья слово убило друга моего, и чтоб изведать тайны гроба. Не для того, что иногда сомненьем мучусь, но тоскуя хочу сказать, что все люблю я, что все я твой, сюда, сюда. А сейчас послушайте роман Чайковского на стихи Радгауза «Мы сидели с тобой». Этот роман явился, пожалуй, своеобразной кульминацией концерта певца. Мы сидели с тобой у заснувшей реки, песни проплыли домой рыбаки. Солнце луч золотой за рекой догорал, и тебе я так
сказал. Загремела вдали, надвигалась гроза. По ресницам твоим покатилась слеза, и с безумным рыданием к тебе я припал. И тебе ничего не сказал. И теперь в эти дни я как прежде один. Уж не жду ничего от грядущих годин. В сердце жизненный звук уж давно отзвучал. Тебе ничего, ничего не сказал.